Красносолинская автошкола ДОСАО в победной весной решила возобновить традицию проведения конкурса «Автоледи». В этом году соревнования пройдут под девизом «Женщины за мир на планете». А условия и ход испытаний остаются прежними. На знание ПДД, умение выполнять стандартные трюки на автомобиле и оказывать первую медицинскую помощь. За 67 лет выпущены, ну кто-то бабушки, а кто-то еще леди. Учатся очень много, вот, и провести такую акцию, где ну это типа соревнований между участниками. Только девушки, только, ну, женщины, девушки, и даже если можно бабушки. Будет это все проходить на площади, возле администрации, на нашей площади. Все будет открыто, никаких подставок или подставных там не будет, чтобы как мы не заинтересованы в этом, чтобы кто-то занял первое или второе или третье место. Мы заинтересованы, чтобы было объективно, четко. Все будет доступно, все будет снимать телевидение. Вы мы вас пригласим. Вот. Как сдают, там будут выставлены, будем, скажем так, столы, за, за которыми они будут вот сидят вот здесь и сдают правила дорожного движения. Фигуры будут также выставлены? Также фигуры, выставлены, да. все, да, фигуры будут выставлены. Вот. Все все видят. И публика, и судьи, и пресса, и все вот здесь вот стоят присутствуют. Ну, не над столами подсказывать никто не будет. Будет принимать экзамен на работник ГИБДД. Приняли экзамены и сразу же объявляется результат. То бишь, вот сдали столько-то ошибок, столько-то, столько-то, все они фиксируются. Вот. И потом подводится итог, что в совокупности. Точно так же будет и медицинская помощь. Будет 10 участниц, будет принимать не кто-то там, а из ЦРБ будет принимать врач который конкретно занимается не терапевтом или нейропатологом, а хирург. То есть это перебинтовать там любой из органов нашего тела, там, но ну, в зависимости, как будет положено. Все это расписано в положении. Ну и, соответственно, точно так же все это зрительные и видят как оно, как, ну, если вот вместо повязки на голове перебинтует нос, ну, это Но, со, с другой стороны, иногда даже смешно. Вот. И вождение точно так же. Там учитываются зацепы с первого раза, там, как проехал человек, зацепил ли конус, не зацепил, и время – то же самое, это с секундомером учитывается. Ну и дальше быстро подводится. То и... Автомобиль будет Автомобили предоставляем мы. А какие будут автомобили? Два автомобиля. Hyundai Solaris, это механические коробки с механической коробкой. И 14 тоже с механической коробкой. То есть не все же ездят на этом. И можем на всякий случай предоставить автомобиль Hyundai с автоматической коробкой. Пользуясь случаем, вот сегодня я бы хотел обратиться к нашим сулинцам, гражданам, вернее, к родителям, у которых сейчас детишки наши, они у нас продвинутые все, все время играются. Вот, и главное забывает. Значит, в чем выражается моя, к ним, к моим, к ним мое обращение? Значит, наступает весна, сейчас еще немножечко будет солнце, птички поют, вот, все наши дети, у меня внук то же самое, вот я его буду заставлять учиться, все садятся на скутера, вот, мотоциклы, мопеды и выезжают на улицу. И соответственно, никто из них плохо знает правила дорожного движения. Ну, не только ж они, но даже иногда их не родители тоже плохо знают правила дорожного движения. Но родители взрослые люди. А детишки, детишки есть детишки. Это возраст 14, 15, 16 лет. Я им советую. Сейчас уже вступила в силу закон о получение водительского удостоверения, в каком возрасте и за что, на что. Значит, есть такие категории А, вот один, и есть категория М. То есть это скутера и мотоциклы, которых э, объем двигателя 125 кубических э, сантиметров. Вот. И в чем, чтобы они знали и пришли учиться. Это не реклама, это совет. Почему? Когда он знает правила дорожного движения, и когда он в руках у него 16 лет, как раньше называли, корочка, то есть водительское удостоверение, он не убегает уже от ГАИ по закоулкам и не попадает в дерево, в машину там, и так далее и тому подобное. То есть он едет спокойно, нормально, остановили, проверили, поехал. Вот. А когда у тебя нет документов. Стараешь, у тебя тобой овладевает страх, ты начинаешь принимать глупое решение, убегать там, и так далее, попадаешь в неприятности. А потом кого-то винят, кто-то. А виноваты будут вообще-то, в принципе, родители. Вот. Поэтому я обращаюсь к родителям вот, этого возрастного возраста 15, 14, 16 лет, но ну, 14 никто не даст, а вот кому уже 15 с половиной, и до 16-2-3 месяца остается, то есть когда они будут обучаться. К концу обучения они уже будут сдавать экзамены и получат водительское удостоверение. Конкурс «Автоледи-2015» будет проводиться на центральной площади в преддверии Дня Победы. Заявки принимаются до 1 мая по адресу город Красный Сулин, улица Межевая, 6, кабинет номер один. Телефон для справок 5 24 49. При себе иметь копию паспорта и водительское удостоверение, а также желание победить, потому что призы ожидаются самые интересные.